В 20-х годах прошлого 20 века, как мы знаем, появилось огромное государство, Советский Союз. Появилось оно не на ровном месте, появилось оно по большей части на территориях бывшей Российской империи. Тем не менее, наследие империи было не близко советскому государству, и от многих наработок и достижений предыдущей эпохи Советы с удовольствием избавлялись. Многие технологии производства письменных приборов, принадлежностей для письма, бумаги, канцелярских товаров ушли. Фабрики закрылись, производители некоторые уехали за рубеж. И многое пришлось основывать с нуля и заново. Хотя целый ряд производств продолжил свое существование и в Советской России. Период 20-х годов прошлого века характеризуется активными экономическими, в том числе, поисками и находками. Этот период новой экономической политики, или как мы ее кратко называем НЭПа, дал целый ряд находок. В Советском Союзе, в том числе на территориях Беларуси, которые вошли в состав Советского Союза, появляются многочисленные предприятия, структуры, которые торгуют, производят, которые развивают, по сути, свой бизнес. Предпринимательство того времени чем-то было похоже и на нашу эпоху. Производство письменных приборов и канцелярских товаров начала эпохи Советского Союза также покрыто отчасти мглой, мраком. Не всем сегодня известно, потому что события сменялись очень часто, потому что многие имена ушли со страниц истории, были забыты специально, либо случайно, назовем это так. Тем не менее, о многом можно было бы сказать. Целый ряд новых страниц позволяет раскрыть нам коллекция Владимира Алексеевича Лиходедова и данная выставка «Тайны канцелярии». Перед нами абсолютно уникальные предметы 20-х годов и 30-х немножко дальше будут годов прошлого века, которые абсолютно необычны в чем-то. Они отличаются и от предметов предыдущей эпохи, и от тех, которые знакомы нам сегодня. Владимир Алексеевич, как сформировалось производство письменных приборов и принадлежностей для письма советского периода? Ну, я хочу сказать, как вы уже говорили, что тут предприниматели, НЭПманы, да, были и частные производители, но все равно большей частью это национализированные фабрики, были национализированные фабрики и было государственное производство. Так, в частности, карандашная фабрика Красина, она стала Мосполиграфом и производила под этой маркой карандаши, потом уже стал Мосхимтрест, допустим, образовалось там общество «Международная книга», которое производило перья, блокноты, там, алфавиты. Поэтому производство работало, конечно, объемы упали, не все фабрики работали, многое закупалось за границей, и поэтому советское правительство начало строить новые фабрики и карандашные, и пищебумажные, чтобы удовлетворить спрос и не тратить валюту за границей. Но поначалу за границей был большой дефицит карандашей. То есть не хватало собственного производства? Конечно, совершенно. И в 20-е годы была возможность закупать данную продукцию за рубежом? Да, но все равно то, что закупалось, было мало. Но самый интересный факт, который, опять же, он нигде не описан, но вот он методом, как сказать, практическим методом эти все новости можно и вводить в исторический оборот. К примеру, вот берем коробки карандашей. Вот они. Это Фабер, это Кохинор. Они закупались, привозились, а когда их открывают, там или пустые, или там Три карандаша. Карандаши вырывали. И потом, что пошло, вот у меня есть два уникальных экземпляра. Видите, они опломбированы московской таможней. Да, стоят пломбы прямо на покупались пломбы на коробках, это во избежание кражи. Это, опять же, говорит, насколько был востребован карандаш. Но надо признать, 20-е годы это не только НЭП, это еще и борьба с неграмотностью. Конечно. То есть количество людей грамотных росло просто в геометрической прогрессии. Конечно. И, конечно, приборов для письма необходимо было иметь гораздо больше. И приборов, и бумаги, и блокноты. Вот вы видите, вот Международное общество книга, видите, она выпускала блокноты. Вот она выпускала перья «Союз».
потом фабрика Красина, да, это вот потом бывший Карнац, тоже перья. Вот смотрите, письменный прибор, да, к примеру, вот они все равно какая-то символика, да, такая. Конечно, мы видим красноармейца. Да, красноармейца, да. Нижний прибор, допустим, это была, его делала фабрика имени Комсомольской правды, даже названия такие были коммунистические, патриотичные, начали использоваться новые материалы, там, например, галолит, ну, все старались, видя, что эта продукция востребована. А даже частники работают. Вот, например, коробка «Фаворит». Опять же, она существует в единственном экземпляре. Вообще нет никаких документов, совершенно нет никаких документов про эту фабрику. Но на ней видно «Фаворит», экспортный вариант «Ленинград». Все. Поэтому это Сахлин и Свист. Хозяева были, значит, Непманы. Какое-то количество карандашей они производили, но опять ни у одного коллекционера мира я такое не встречал, никто мне не мог дать пояснения, документов я тоже не мог найти. Поэтому видите, сколько различных открытий можно делать. Но то, что ассортимент был велик, есть и ленты для пишущих машин, весь ассортимент канцелярских изделий уже в 20-е годы советское государство начало производить. Но, как мы знаем, период НЭПа закончился, период мелких фирм и производства также ушел в небытие, и по большей части производство либо было национализировано, либо куплено, выкуплено, как, например, фабрика Хаммера. Да. И мы имеем дело сейчас по большей части с крупными производителями общесоюзного значения. Да? И вот эти фабрики, их продукция чем-то отличалась от предшественников? Нет, они продолжали делать то же самое, да, увеличивались мощности, допустим, московские карандашные фабрики и там производители перьев были и типографии некоторые объединены в трест Мосхимтрест. Славянская фабрика, производившая карандаши, и там другие различные фабрики были объединены в трест Южхимтрест. И фабрики продолжали работать, наращивать производство, выпускать продукцию. И даже карандаши, допустим, было много экспортных. Мы уже в 30-е годы потребность в карандашах своими фабриками закрыли. И часть карандашей можно было пускать даже на экспорт. Поэтому вот эти фирмы Фабер, Кохинор уже в 30-е годы в Советском Союзе практически не завозились. Хватало своей продукции. То есть массовое производство, индустриализация закрыли вопрос недостатка письменных приборов. Да, а на территориях, которые в то время входили в состав Польши, да, там действительно господствовал Маевский. Ну, правда, Кохинор Хартмунд открыл свое производство в Кракове. Также в Кракове была фирма Искра и Карманский. И вот, как мы уже говорили, вот магазин Левандовича торговал этой продукцией. Поэтому там была своя продукция. Но там, опять же, несмотря на то, что Маевский торговал по всему миру своей продукцией, он был крупнейший производитель, конкурировавший с Фабером, все равно на территории Польши довольно много карандашей было немецких фирм, того же Фабера, Штадлера и других. Ну что ж, я думаю, что эта эпоха для нас, хотя уже и ушедшая, война многое перевернула, закрыла многие страницы в истории письма и письменных приборов на наших землях. Тем не менее, эту историю мы уже знаем. Мосхимтрест и его последователи современные, это уже абсолютно современное производство карандашей, ручек и других приборов. Да, и хотелось еще добавить, что уже 20-е, 30-е годы это, как бы сказать, пик в производстве новых материалов. Кстати, да, об этом хотелось бы сказать. И если вот, когда мы видели, что там перьевые ручки, различные письменные приборы, наборы, они были серебро, металл, да, то сейчас вот на этих витринах, которые вы увидите, уже используются новые материалы. Здесь надо так называемые пластмассы, да, но это там галолит, бакелит, там различные, они различных цветов, различных оттенков там. И тут уже художники решали, как совместить, но все равно в производстве была какая-то эстетика, была красота. И вот эти письменные наборы, да, в Советском Союзе такие наборы начали производить уже позже, похожие, там и уже после войны, до войны, и все равно такие уже завозились из-за рубежа, но все равно производство уже совершенно, допустим, как вот видите, вот эта ручка и чернильница, это какой-то вид галолита, да, понимаете, но он, искусственный уже да, такой, ну, он
красивый, уже началось такое производство из этих материалов, которое заменяло металл, дерево, но он более долговечный. Здесь не только, здесь, наверное, очень важный был и идеологический элемент, поскольку, ну, действительно, для советского гражданина вроде как писать золотым прибором или серебряным даже уже было не камильфо, скажем так. Это не соответствовало, наверное, в каком-то плане советской идеологии. И, с одной стороны, переход на использование вот этих синтетических химического производства материалов, он был оправдан вот этими идейными воззрениями. С другой стороны, это было еще и определенной рекламой химического производства, промышленности в Советском Союзе, достижений научных и технических, достижений советской промышленности. Я уверен, что вот это позволило как раз-таки очень большой скачок сделать в ту эпоху в плане развития новых поиска и находок, новых материалов. На выставке они представлены достаточно широко, и я уверен, они не стоили 3 рубля, не стоили 3 копейки. Это были достаточно дорогие приборы, которыми владели все-таки не рядовые советские граждане, а представители элит. Я хочу сказать, что да, в Советском Союзе было есть четкое распределение, причем это еще даже в 60-х и в 70-х годах было, что были относительно дорогие предметы, они как бы сильно дорогими не были предметами, да, но относительно, да, и все равно делались какие-то дешевые. Ну, сам карандаш, он был уже недорогой, да. Раз, и плюс все равно, вот вы видите, делались такие ручки, обсадки, простые, куда вставлялось, держатель, перо. Так называемый держатель для пера. Да. И надо было мочить перо в чернила и писать, потому что автоматические ручки были более дорогими, это уже, но они были все равно доступны. Но для народа, чтобы было дешево, чтобы обеспечить всех, выпускались многие такие простые варианты, тем более удивительно, что с развитием техники уже шариковых ручек, такие ручки еще в 70-х годах выпускались и отец, пользовались. Мать ими в школе Поэтому, писали, конечно, я это хорошо знаю, они мне это демонстрировали, но, к сожалению, я уже эту эпоху на своем опыте не застал, к сожалению, потому что я сейчас могу оценить письмо пером, ставит почерк, безусловно, конечно, мы теряли целый ряд достижений вот старой культуры. И что, чем еще вот почему, да, уже с автоматическими перьевыми даже ручками, почему еще пользовалась вот такая перьевая ручка, в которую в перо вставлялась? Потому что почерк зависел от пера? Самого пера. Конечно. Там номер пера, размер пера, и поэтому со сменным пером ты мог варьировать и тренировать свой почерк, делать... Разные материалы, разная форма, разная толщина ширина хлопка. Поэтому они еще пользовались такой большой популярностью. Ведь многие даже художники графики до сих пор их используют, у них различный набор, потому что это различные, сразу же почерк, различные линии. Поэтому... Одним словом, эта эпоха продолжает жить. Да. Я уверен, что у нас еще не закрыты все страницы письма перьевыми и иными приборами, казалось бы, еще относительно недавнего прошлого.